Как снять приступ кашля у болеющего ребенка. Нашли инфекцию стафилококк, стрептококк, начали давать антибиотики. Но вот такой вот приступ кашля постоянно начался, в общем. Сегодня у нас был обычный кашель, немножко он лучше стало, сегодня что-то опять. В общем, начали давать антибиотики. Ой, заглушает кашель. В подушку кашляет, ему так легче. В общем, сейчас будем пытаться снять приступ. Мы напарили ноги, положили под одеялко, чтобы было тепленько ребенка, и дала ему чаю с медом и лимончиком. Грелку положи себе грелку под спинку, давай. И вертикально сядь. Так, вертикально, еще выше. Вот. Ложись все на повыше туда. Лучше кашель?